Всем привет! Показываю свои работы. Данный нож у меня сделан для каждодневного ношения с собой. Складной, якутского типа. Лайнер у меня из нержавейки. Достаточно еще дорабатывать надо. Гаечки подубрать. Нож у меня полуфрикционного типа. Здесь отверстие сделано. Заход. Вот это у меня утолщение, которое способствует закрыванию ножа. Тут у меня есть шпинек небольшой такой, бронзовый, чтобы не цеплять нож пальцами, можно было сдвинуть. Достаточно плотно сидит. Втулка у меня просто болтик, на который одета небольшая такая втулочка, которая не дает тереться болту об лезвие, чтобы не стачиваться. Заходит плотно, держится тоже достаточно плотно. Можно либо нажимая на него его складывать, либо приложить усилие. Так, клинок у меня У8, У10. Моя любимая сталь от напильников родом из Советского Союза. Сталь качественная, мне нравится, неприхотливая, в обработке результат хороший, твердость хорошая. Правится хорошо, мягенько. Травил в хорном железе, оставил такие вот каверны, ковнину такую. Под правую руку у меня якут, дол кованый. После травления такой интересный серый такой рисунок получается на нем. Так, сделал мне хлястик такой из кожи, который можно где-то завязать, в карман убрать, чтобы не потерять. По параметрам. В сложном состоянии у меня 135 миллиметров. Еще дополнительная длина дается вот из-за хвостика такого, из-за хвостика, из-за защелки. Вот сама рукоять у меня. Длина рукояти 117. В разложенном состоянии 20 сантиметров получается у нас полностью. Сам клинок у меня 81 миллиметр. Толщина по обуху до 3 миллиметров. Чуть-чуть его повело мне при закалке. Чуть изогнутый. Якуты видят часто. Это не критично. Здесь у меня небольшая насечка под палец. Цепляет достаточно хорошо, удобно, цепко. Форма получилась не очень, но это был первый эксперимент со складным ножом. Складные ножи понравились, есть уже наработки с замком Frame Lock. Думаю, следующие будут поинтереснее. Однорукое открывание тут достаточно осложнено, очень тяжело его открыть одной рукой, но вполне возможно. Также складывать его нужно аккуратно, чтобы не порезаться.